Значит, Хлоя и Сабрина. Я хочу. Кэтрин может рассчитывать на твой голос? Конечно, я уже жду ее речь. Нас не остановят, мы как две ракеты. Летим быстрее всех на скорости света. У нас все хорошо, у нас вечное лето. Хотим вечно еще, ты вечно раздета. Губы сладкие, как сахар. Целую каждый миллиметр, вдыхаю запах. Где-то на краю света, нам ничего больше не надо. Танцую этот танец, будь всегда со мной рядом. Эу, эу, прикасайся ближе своим телом. Likey.